Всем привет! Купили посудомоечную машину Midea. Столкнулись с такой проблемой. Сначала мыло хорошо, все без проблем. Проблема такая, перепутали на заводе или где, неизвестно. Наверное, скорее всего, в инструкции. В инструкции написано, что датчики ополаскивателя и соли. Ополаскиватель — это у нас стрелочки. Вот здесь пункт 7. Соль — это звездочка, ополаскиватель — стрелочки. Хотя на самом деле это наоборот. Мы очень долго, помучились, конечно, денек с этим вопросом. Или два, где-то, наверное, 2. Вот. И в результате мы нашли, где соль у нас засыпается, есть крышечка, и там есть такие стрелочки туда и обратно. Это называется, это соль, а не ополаскиватель, как указано в инструкции. Поэтому, когда мы разобрались, все засыпали, как положено, индикаторы перестали гореть. Всем спасибо.